Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Сегодня речь пойдет о ценности дружбы в нашей жизни. Задумайтесь на секунду о тех людях, кого вы называете друзьями. Развивают ли вас ваши друзья? Помогут ли они вам в трудную минуту? Можете ли вы что-то дать своим друзьям взамен? Если на все вопросы вы утвердительно отвечаете «да», тогда вас смело можно назвать счастливым человеком. Обычно о старых проверенных друзьях мы говорим: «Я с ним пуд соли съел». Пуд соли, как известно, это 16 килограмм, а два человека могут съесть его за 7 лет. Значит, 7 лет — это и есть тот период, за который вы можете узнать близко своего друга. А если хотите узнать поскорее, пойдите в горы, советуют альпинисты. Уж там вы точно сможете проверить друга, а заодно и себя на силу духа, а дружбу на прочность. Восточная мудрость гласит, что дружба, она как сад. Ее нужно поливать и ухаживать. Чтобы получить плоды, нужно насаживать свой сад. Заводите новые знакомства и новых друзей. Чтобы быть успешным в дружбе, запомните одно простое правило. Говорите с друзьями не только о своих интересах. Всегда думайте о том, чем вы можете быть полезны своему другу. В старости одним из больших сожалений людей является то, что они редко виделись со своими друзьями. Говоря о дружбе как о саде, мудрецы советуют наслаждаться садом, встречаться с друзьями просто так. Когда мы созваниваемся или встречаемся по делу, это уже больше называется бизнесом, а не дружбой. Не бойтесь избавляться от сухих веток в саду, советуют нам агрономы. И в дружбе это правило также актуально. Не стоит поддерживать отношения, которые уже не дают плодов. Если отношения вас не развивают, а тянут вниз, лучше вовремя от них уйти. Больше всего, конечно, друзья, нам нужны в период трудностей и испытаний. Это как во время болезни нужны лекарства. С друзьями мы сильнее и увереннее в себе. Пример этому — история двух друзей-китайцев, которая облетела сейчас весь мир. Они встретились около 10 лет назад и доказали миру, что нет ничего невозможного, когда рядом есть друг. Не было бы ничего удивительного узнать о том, что за это время они вместе посадили около 10 тысяч деревьев, чтобы защитить свою деревню от наводнения. Но для них это явилось настоящим подвигом, так как один из них слеп от рождения, а у второго нет обеих рук. Каждый день в 7 утра они уходят из дома, вооружившись молотком и железным прутом. Денег на саженцы у друзей нет, поэтому для посадки они вручную собирают черенки, что, учитывая их возможности, не так-то легко. Но они счастливы по-настоящему, подставляя свое плечо друг другу. Настоящая дружба — столь же редкий дар, как и любое искреннее чувство. На протяжении нашей жизни мы соприкасаемся с тысячами людей, но точно знаем всегда, чей номер телефона можно набрать, когда чувствуешь себя одиноко, и чей голос навсегда останется родным и близким, как будто бы и не было никаких расставаний. Дорожите вашей дружбой, берегите ее от непогоды, ухаживайте, защищайте и получайте удовольствие от ее плодов и цветов. И будьте счастливы сегодня и всегда.